спускайся смелей. Будет здесь твой дом. Когда речь идет о музыке, мы становимся одним целым. Полная гармония, пока Андрес не получил письмо. Марта. Мое самое большое желание — это снова спеть с тобой. Значит, вы были типа дуэтом? Она была любовью всей моей жизни. Но я ей в этом так и не признался. И печаль я выразил в песне. Ты сочинял свои песни. Пиво, ты должен отдать эту песню Марте. Она, наконец, узнает, что я ее люблю. Марта, жди меня. Ты должна услышать эту песню, и я помогу ее найти. Полезай в рюкзак. Веселая любовь выполнима! Можно погладить? Нет! Да легко. Его зовут Вива. Он этот... опоссум. Габи, это кинкажу. Его зовут Медовым Мишкой. О! Ты помнишь, как раньше был мир наш? Марта, мы летим! Ты что делаешь? Импровизация нас спасет. Я... о, нет. Для чего? Продолжай движуху! Зашел на свои барабаны! Держись крепче, Мила! Времени в обрез. Что будешь делать? Не знаю, но импровизация нас спасет! А! И мимо! Не бойся, Вива! Неразрывная связь. Вот в чем наша сила. Буду я играть. Такая любовь, Габриэла, будет жить вечно в твоем сердце. Буду я играть. И ритм держать. Габи!